Будаев чеченское племя, автор на которого чаще всего ссылаются чеченофобы, пишет следующее. Чеченцы не имели князей и были все равны между собой, а если случалось, что народы высших сословий селились между ними, то и они утрачивали свой высокий род и сравнивались с чеченцами. Чеченцы называют себя узденями, озди или уздень. Слово это у них имеет другое значение, чем у их соседей. У последних узденство делилось на степени, у чеченцев же люди стояли на одной степени узденства, различаясь между собой только качествами – умом, богатством, щедростью, храбростью. Соседи их жили на княжеских землях, по праву ли, или силою приобретенных. У чеченцев же земля была общая, и если случалось, что они селились на княжеских землях, с условием платить подать, но усилившись переставали ее платить и завладевали землей. Им было стыдно платить за землю, которую Бог создал для всех. Война в Большой Чечне, статья майора Властова. Страница 15. По сознанию самих чеченцев, они платили кумыкским князьям дань или исак. Но, говорят они, мы призвали их из шамхальского владения и отдали им землю по правую сторону Аксая, с тем, чтобы они были у нас судьями и служили переводчиками при переговорах с русскими, живших на Тереке. Мы платили им исак, как даем и теперь плату нашим мулам и кадиям. Картина Кавказского края, принадлежащего России и сопредельных ему земель. Сочинение Платона Зубова, часть 3. Страницы 174 и 175. Чеченцы имели прежде князей, но впоследствии истребили их и прибегали к своим соседям, в особенности же к владельцам аварии, с просьбой дать им кого-либо из родственников владычествующего дома. Но, как уже неоднократно было замечено, что чеченцы не только что мало уважают сих иноземных князей, но даже многие из них были жертвами, свойственной чеченцам жестокости и самоуправства, что чеченцы нашлись в необходимости избирать из своей среды старшин, у которых положение также самое жалкое, потому что никто их не слушается. Кавказский календарь, 1860 год. Страницы 136 и 137. Они предпочли признать над собою власть чуждого, но единоверного им владетеля, и с этой целью решились отправить делегацию к Шамхалу Тарковскому с просьбой прислать к ним доверенное лицо для разбирательства их споров решения поземельных споров. За неприкосновенность его ручались лучшие чеченские фамилии. В вознаграждение за труды этого доверенного лица они обязывались платить ему по одной мере хлеба с каждого двора, по одному барану с каждого стада. Кумыкский князь, то есть присланный от Шеями хана наместником, недовольствуясь получаемой им платой, заменил назначенную чеченцами меру на другую, несколько большую. Один чеченец, заметив разницу в величине сабы, швырнул ее у него же на дворе и разбил вдребезги. Испугавшись такого явного негодования, кумыкский князь сбежал со своими приближенными, опасаясь народного волнения и новых оскорблений. Но представители тех фамилий, которые должны были отвечать пред Шеями ханом за неприкосновенность особо присланного им князя, бросились за ним в погоню и настигли его в том месте, где теперь лежит Хасав-юрт. Они уговорили его вернуться в Аксай и остаться у них правителем. Таким образом, кумыки появились в первый раз во владениях чеченцев. Им дозволено было пользоваться землями только по ту сторону Аксая, и чеченцы взяли с них обещание никогда не переправляться через эту реку. Но впоследствии кумыки постепенно завладели чеченской плоскостью, отчего она и носит теперь название Кумыкской. Из перечисленных материалов следует, что чеченцы сами приглашали так называемых князей в качестве переводчиков, судей и административных управленцев. А так называемая подать была зарплатой за выполненную работу, сами князья в кавычках не имели никакой власти над чеченцами, напротив, сами были гонимыми за некачественно выполненную работу, были и случаи истребления. Впоследствии чего чеченцам пришлось выбирать из своей среды управленцев, но даже они не имели никакой власти как таковой. Что иметь в виду, что не менее важно, не только, так сказать, многонациональность, но и структура Кавказа. Это ханство, Дагестан. Ну, Чечня – это военная демократия.